Це продовження озвучки фанфіку Ентоні Джостен Міннярд, дев'ята частина, друга глава. Вибачаюся за такі, Ах, що не доозвучила цю главу, і мене припахали на городі полоть. Ляха, ось я поління, хто живе в селі, той пойме, ніколи не кончається. Можеш ти хоч, хоч всю його город прополоть. Але пройде одна-дві неділі і сука, ти зілля опять буде повсюди. Бля. Коротше, продовження дев'ятої глави. Е, на самом ділі. Да-да, она была не одна. Суть не меняет. Иди сюда и обними меня зануда. Я вообще то скучала. Она коротко обняла Нила, но потом ее лицо стало удивленным. Погоди, это что, косметика? Я не обратила на это внимание сразу, потому что было слишком сильно взбудоражено. Но с каких пор ты красишься? Блять, Энтони. Не быстро перевел взгляд на лицо Нила, а тот в свою очередь растерянно смотрел то на Эндрю, то на, то на Энни. Выискивал я на их лицах одну ему известную эмоцию. Джостин надеялся, что ему почудилось, что Элисон ничего не говорила, что все это плод ее воображения. Паранойя, слуховые галлюцинации, но не понимающие лицо Энтони, на котором почти чью можно было увидеть, как крутятся шестеренки в голове и красноречивый взгляд Эндрю. А я ведь предупреждал! Теперь выкручивайся сам. Э -э Говорили сами за себя. Нил не понимал, почему именно сейчас вспомнил Нил жестокие слова матери, сказанные много лет назад. Лучше, лучше молчи. Молчи, если не знаешь, что нужно говорить. Может, потому что боялся стать таким же, как его родители. Может, потому что знал. Может, потому, что знал, Энтони не спросит. Кінець 9 главы.